Всем привет! Я Марина, и с вами Школа Сакрамел. Сейчас вы увидите ногти, которым всего лишь 10 дней, и сделал их мастер в салоне. А мы их сегодня будем исправлять. Будет очень интересно. Поехали! Вот что мы имеем. Здесь порез практически на каждом пальце, при условии, что данному маникюру всего 10 дней. Моей модельке сначала было очень больно, даже мыть руки, все щипало, и мы дождались того времени, когда ранки немного затянутся, пройдут, и в таком случае мы можем уже что-то с этим делать. Когда к вам приходит клиент, необходимо оценить состояние его кожи, кутикулы. В данном случае отчетливо видна красная область над кутикулой, что говорит о близко располагающихся капиллярах. Поэтому в данном случае нужно делать маникюр крайне аккуратно. Лучше не дорезать, чем порезать. Честно говоря, не знаю, что у нас из этого получится, смогу ли я сделать чисто маникюр, но моя задача помочь модели сделать ей ручки красивыми. Выполню снятие покрытия до натурального ногтя. Для этого буду использовать твердосплавную насадку с зеленой насечкой. Моей модели еще повезло, что у нее не возникла аллергической реакции, потому что материал нанесен близко к открытым ранкам. Конечно, покрытие базовое нанесено очень объемно, для такой длины ногтей столько не нужно. У кутикулы очень много отслоек, и по той причине, что были затеки, а также подозреваю, что использовалось кровоостанавливающее средство в большом объеме. Если вы сделали ранку, лучше наносить его совсем немного ватной палочкой или микробрашем. Фрезой в зоне кутикулы работаю крайне аккуратно, чтобы не повредить и без того травмированную кожу. Приступаем к маникюру. Для отодвигания кутикулы буду использовать безопасную фрезу. Она идеальна в таких случаях, потому что не имеет абразива и не будет повреждать ни ноготь, ни кожу. Также она особо актуальна при такой стелющейся кутикуле, как у моей модели, и близко располагающихся капиллярах. Безопасная насадка, работаю на скорости 20 тысяч оборотов. В положении форвард прохожу левые стороны. Постепенно подхожу к границе кутикулы, отделяя кожу от ногтя. Переключаю направление вращения, реверс, и прорабатываю правую сторону. Как я узнала, стоимость данного маникюра была 700 рублей, поэтому я подозреваю, что мастер учился. Но моя модель никаким образом не была предупреждена, она думала, что идет к опытному мастеру. Конечно, моя сегодняшняя задача – это не сделать какой-то чистейший глубокий маникюр, а просто помочь человеку преобразить руки. Безопасной фрезой полностью не выполняю маникюр, то есть не стараюсь сделать начисто. Боковые валики и пазухи мы будем дорабатывать на следующем этапе фрезой пламя. Модель при этом не чувствует никаких болевых ощущений, поэтому изначально кутикулу я не стала отодвигать пушером или палочкой, чтобы не было неприятно. Вот такие продольные белые полосы на ногте — это также пропил, когда насадка стопорится, зарывается в ногтевой пластине, происходит такой результат. Конечно, предыдущий мастер видел, что он ранит, обрабатывал кровоостанавливающим средством, и из рекомендаций моей модели дал только один совет: прийти домой, помыть ручки, все ранки затянутся, и все будет хорошо. Но, к сожалению, такого не произошло. Как только увидели воспаление, необходимо его обрабатывать.
Теперь бафом зашлифую поверхность. Он поможет сгладить зону около кутикулы, уберет небольшие участки птеригия, и в целом мне будет в дальнейшем проще выполнять обработку пламенем. На этом же этапе подравниваю форму ногтей мягкой пилкой 180 на 240 грит. Делаю форму скво-овал. Подписывайтесь в социальных сетях, там вас ждет еще больше полезной информации. Теперь все оставшееся, забитое по боковым сторонам, нужно прочистить фрезой пламя. Я взяла диаметр 0,23, потому что ногтевая пластина достаточно плоская. Прорабатываю синусы, шлифую боковые валики. Во время работы всегда смотрю за реакцией модели. Если вдруг будет ай, то я непременно остановлюсь. Например, здесь на указательном достаточно глубокий пропил, поэтому особо тщательно пламенем не прохожусь, чтобы еще сильнее не пропиливать ноготь. Фреза на скорости 15-17 тысяч оборотов. Когда закончила с левыми сторонами, переключаю направление вращения, реверс и прорабатываю правые стороны. Помимо этого прохожусь под кутикулой, убираю склейки. На безымянном была самая глубокая ранка, валик воспалился. Даже сейчас в моей модели при нажатии немного неприятно. Она никаким образом кожу не обрабатывала, потому что просто не знала, что необходимо делать. На такой воспаленный валик можно носить средство левомиколь, которое оказывает противомикробное действие и заживляет кожу. После того, как сухая кожа зашлифовалась на безымянном, вижу, что все-таки есть небольшая ранка, и при надавливании на кожу оттуда выходит небольшое количество гноя. Поэтому сейчас я его аккуратно выдавливаю и теперь обработаю ранку хлоргексидином. От порезов никто не застрахован, даже мастер с опытом. А такое воспаление может произойти не обязательно по вине мастера. Если была маленькая ранка, например, если в эту ранку попала инфекция. Часть кутикулы я уже зашлифовала пламенем, а теперь уберем оставшуюся фрезой шар диаметром 0,31. Выбрала красную насечку для того, чтобы она бережно обрабатывала кожу. К тому же она у моей модели влажная. Те участки, где были порезы, огрубели, стали сухими, поэтому фреза очень хорошо их зашлифовывает. Фреза работает на скорости приблизительно 5-7 тысяч оборотов. Кстати, при влажной кутикуле можно было бы использовать тальк, который подсушил кожу, но не в данном случае, потому что у моей модели есть ранки, а тальк может вызвать аллергию. Хотелось бы поделиться, почему на данной модели мы выбрали аппаратный маникюр, не комбинированный, то есть не срезаем кутикулу ножницами или кусачками. После предыдущего маникюра очень много заусенец. Гораздо эффективнее их будет шлифовать шаром, тогда в таком случае они не появятся вновь. Помимо этого, кожа аппаратом постепенно шлифовывается, то есть нет такого резкого среза, например, как ножницами или кусачками. Для данной модели такой маникюр наиболее подходящий. Беру палец верхним захватом, кладу его на бок и очень аккуратно, слегка касаясь, движениями по воздуху счищаю кусочки кожи. Движение справа налево. Но если мне нужно что-то загладить, я могу сделать движение слева направо. В таком случае важно прислушиваться к вашему клиенту, чтобы не перетирать кожу.
При удалении кутикул на безымянном, конечно, совсем не дышу, чтобы не поранить. Все-таки есть небольшой кусочек, который никак не уходит, нет смысла его перетирать аппаратом, поэтому сейчас беру кусачки и аккуратно срезаю. Теперь аккуратно обезжириваю ногтевую пластину, убираю пыль, наношу подготовительные препараты. Все-таки хочется максимально преобразить эти ручки, выровнять все пропилы, которые имелись. Обхожу ранку, чтобы не попадать средством на нее. Дегидратор, потому что ручки у модели влажные. Бескислотный праймер в небольшом количестве, отжатой кистью. На безымянном будем делать покрытие с отступом от ранки в избежание аллергических реакций. Базовое покрытие в качестве подложки беру бескислотное. Наносим тонкий слой. Выравнивание будем выполнять камуфлирующей базой. Не дохожу раночки, обхожу ее стороной. Покрытие у меня будет с отступом. В моей модели сейчас важно наблюдать за данным ногтем, за кожей, чтобы не было большего воспаления. На большом здесь прямо сильный след от пропила вот в этой области. Поэтому я приняла решение покрыть базой с небольшим выравниванием. Отправляем в лампу на просушку на 30 секунд. Камуфлирующей базой сначала делаю тонкую подложку. Промазываю полностью ногтевую пластину. Специально выбрала достаточно плотный камуфлирующий оттенок, чтобы скрыть недостатки. Вот небольшая капля у меня образовалась. Ставлю около кутикулы и протягиваю. Капелька остается в центральной части. Затем тонкой кистью помогаю капле распределиться немного на боковые стороны. Важно не переждать, чтобы капля не стекла сильно по бокам, иначе ногти будут широкими. Добавляю материал, если его не хватило. Переворачиваю руку для того, чтобы распределилось покрытие и создалась идеально продольная арка. Не дохожу до раночки с левой стороны. На самом деле такой ноготь можно было и вовсе оставить без покрытия, подождать, пока все отрастет, все заживет. Прям буквально немного добавляю материала. По этой причине мы взяли камуфлирующий оттенок, чтобы не было заметно непрокрашенного участка. Базу набираю в небольшом количестве, поэтому ее посложнее разравнивать. Выбираем консистенцию среднюю. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться и получить доступ к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов по цене одного с получением сертификата. Они доступны по всему миру. Для подробной информации переходи в описание. Теперь покрываем глянцевым топом, чтобы эффект был такой максимально натуральный, ухоженный ногтевой пластины.
Топ просох, теперь для четкости подпилим торец. Для законченности заполируем кутикулу по маслу с силиконово-карбидной фрезой. Окунаю насадку в масло, пропитываю. Можно, в принципе, и на кожу нанести в небольшом количестве. И теперь шлифуем движениями вверх-вниз. Мелкие заусенчики запаиваются и не появляются больше вновь. Вот такое преображение у нас получилось. Я сама не знала, каким будет результат, но, по-моему, просто супер. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. Но я желаю вам чистых маникюров, никого не ранить. Всем успехов! Пока-пока!